Мы же ребята не душные, поэтому про духоту рассказывать не будем, а расскажем про прекрасную печку современную, которая шикарно регулируется, и можно создавать ей магию огня. А если еще печка смонтирована на базе дымоходов Шидель-Перметр, сделаны противопожарные разделки из суперизола, сверху смонтирован узел прохода кровли из металла, восстановлена мембрана, то это получается отличная конструкция, которая радует не только глаз, но и греет дом.